Привет, я Вилли. В этом ролике вы увидите пару звуковых эффектов. Ну что же, не будем тянуть, погнали! Итак, как я уже сказал, в этом ролике вы увидите пару звуковых эффектов. Ссылка на скачивание данного пака будет в описании без всяких лайков. Пак будет загружен на Google Диск и Яндекс Диск. В этом паке присутствуют, конечно же, глитчи. В папке «Другое» будут звуки для развлекательных роликов, разные звуки и так далее. В папке «Звуки для монтажа» много незначительных звуков, которые добавят в ваш ролик атмосферности. В разделе «Переходы», наверное, будет логично сказать, что там звуки для переходов в ваших роликах. В папке «Эпичные переходы», которые звучат громче для страшных и неожиданных переходов.